Привет, друзья! Сегодня у нас с вами важный разбор. Начиная с этого месяца в Германии вступает в силу серьезное изменение финансовых и дорожных правил, которые напрямую затронут привычную жизнь миллионов жителей. Сначала разберем с вами важную защиту для должников. Бундестаг увеличил защитные лимиты денежных средств, которые банки не имеют права списывать при блокировке ваших счетов. Во второй части выпуска разбор новых требований Евросоюза. Автоконцерны обязаны оснащать автомобили современными электронными системами контроля. И в заключение, друзья, усиленные проверки на автобанах. Водители начали штрафовать до 70 евро за нехватку топлива в баке. Досмотрите до конца, будет максимально полезно. Итак, хочу с вами разобрать, сколько денег теперь гарантированно остается в ваших кошельках. Чиновники официально подняли неприкосновенный прожиточный минимум должника с прежних 1559 евро 99 центов до отметки в 1589 евро 99 центов. На специальном защищенном балансе P-конта планка тоже подскочила до 1590 евро, ограничивая возможность кредиторов списывать эти средства с вашего счета. Приведу пример из жизни, как эти 30 евро прибавки превращаются в реальную дополнительную защиту для вашего кошелька. Представьте, друзья, обычную ситуацию. Одинокий бюргер зарабатывает чистыми после уплаты всех налогов ровно 1600 евро на руки. По старым правилам судебные исполнители могли бы списать у него большую сумму. Но теперь, согласно свежим лимитам, кредиторы имеют право взыскать сколько через банк? Правильно, всего лишь 8 евро 82 цента. Абсолютно вся остальная сумма в размере 1591 евро 18 центов остается на карте должника и защищена действующими правилами. А если у вас, друзья, на иждивении находится хотя бы один несовершеннолетний ребенок, или вы официально выплачиваете алименты, то с такой чистой зарплаты ведомства вообще, друзья, вообще не смогут взыскать ни одного цента. Подобный наглядный разбор критически важен, ведь миллионы, вы знаете, людей всерьез переживают из-за арестов своих счетов, совершают ошибки и банально просто-напросто не понимают даже, сколько денежных средств у них могут взыскать по закону. Судебные органы берут в расчет исключительно оклад нетто, то есть те реальные деньги, которые поступают вам на счет, а не какие-то там виртуальные бруто-суммы, прописанные в вашем трудовом договоре на бумаге. До определенной финансовой планки государство обеспечивает защиту доходов от взыскания. Границы этой защиты напрямую, конечно же, привязаны к вашей личной жизненной ситуации и, как я сказал, количеству родов в семье. Главным документом в таких спорах выступает официальная таблица арестов доходов. В этом государственном реестре четко, друзья, вы видите расписано, какая доля заработка защищена от взыскания и какая может быть направлена на погашение долгов перед банками, арендодателями или тем же джоб-центром. Я вывел эти важнейшие цифры вам на экран, чтобы вы могли моментально сориентироваться. Итак, утвержденные государством финансовые пределы защиты зафиксированы ровно, внимание, на 12 месяцев вперед, то есть вплоть до 1 июля 2027 года. Чиновники регулярно пересматривают эти показатели, привязывая их к росту цен в супермаркетах, в той же инфляции и изменениям налоговых правил. Такая система необходима, чтобы у граждан, столкнувшихся с финансовыми трудностями, сохранялись средства на базовые бытовые расходы и оплату жилья. Иначе мотивация официально работать, конечно же, существенно снижается. Эксперты Гамбургского центра защиты прав потребителей особо подчеркивают, что текущая индексация дает бюргерам временную передышку, назовем это так, и юридическую определенность. Но, друзья, если ваша карта или оклад нетто уже находится под арестом, судебных приставов не стоит все-таки рассчитывать, что система автоматически обновит эти лимиты. Банки и работодатели иногда допускают технические ошибки, такое бывает. Вам необходимо просто лично взять свежую распечатку ведомства, обратиться в соответствующую канцелярию и проверить, правильно ли суммы удержания применяются именно в вашем случае, чтобы избежать тех самых лишних финансовых потерь.
Также финансовые институты, коммерческие работодатели и социальные ведомства законодательно обязаны запускать свежие тарифные сетки без секунды задержек. Никакого, друзья, адаптационного или переходного периода чиновники не предусмотрели, поэтому закон вводит новые параметры сразу после вступления изменений в силу. Однако сегодня юристы Гамбургского центра защиты прав потребителей настоятельно призывают сограждан не доверять, скажем так, слепо автоматизированным банковским алгоритмам. Компьютерные сбои, вы знаете, происходят регулярно, особенно если исполнительное производство тянется уже годами или в деле фигурируют старые договоры цессии, то есть уступки ваших долгов третьим лицам. Поэтому, если в ходе личной проверки вы все-таки, друзья, обнаружили, что бухгалтерские фирмы или операционные банки продолжают применять старые ставки удержаний, немедленно подавайте, что правильно, претензию. Вы имеете полное юридическое право потребовать не только оперативного прекращения ошибочного удержания, но и перерасчета. Запомнили? Перерасчета с возвратом каждого удержанного лишнего цента. Но здесь всплывает критически важное исключение из правил. Если ранее вы в индивидуальном порядке через судебных исполнителей оформляли себе особые, скажем так, повышенные лимиты, да, такое бывает, неприкосновенных сумм, автоматического обновления, конечно же, не произойдет. Вам все-таки придется заново подавать заявление в ведомство. Аналогичная схема действует и в отношении специальных трудовых надбавок, которые по законодательству Германии вообще защищены от каких-либо взысканий кредиторами. То есть речь идет о командировочных выплатах, компенсациях за бензин или общественный транспорт. Если эти деньги ошибочно заморозили на вашей карте, друзья, необходимо напрямую обратиться в местный участковый суд. А вот дальше давайте разберем новые директивы Брюсселя, которые меняют требования к современным автомобилям. Владельцам машин в Германии пора готовиться к новым цифровым системам контроля внимания водителей. Отныне, друзья, любые сходящие с конвейера легковые автомобили и коммерческие фургоны должны быть оснащены встроенными комплексами мониторинга внимания человека за рулем. Специальные алгоритмы будут автоматически определять ситуацию, когда водитель слишком долго отвлекается от дороги. Евросоюз уже официально утвердил дату запуска этих требований. Электронные системы будут подавать звуковые предупреждения, если система зафиксирует, что вы, то есть водитель, надолго перевел взгляд на экран смартфона, навигационную систему, мультимедийный тот же дисплей или в течение длительного времени смотрит, например, в сторону пассажира или пассажирки. В юридических документах Брюсселя данной технологии обозначена как усовершенствованная система предупреждения о невнимательности. Основная задача искусственного интеллекта – максимально точно контролировать, чтобы критерий важного сектора обзора дорожного полотна перед автомобилем не оставался без внимания водителя. Для этого, друзья, автопроизводители устанавливают инфракрасные камеры в районе рулевой колонки или зеркала заднего вида. Эти системы анализируют направление вашего взгляда и положение головы водителя, сохраняя работоспособность даже в темное время суток. Эти новые системы внимания контроля появляются не на пустом месте, а становятся вторым этапом масштабного европейского регламента безопасности. Чиновники в Брюсселе сегодня последовательно расширяют тот самый перечень обязательных электронных помощников, которыми оснащаются современные автомобили. Вспомните, друзья, ведь первые подобные системы начали в обязательном порядке устанавливаться на конвейерах еще 2 года назад. Именно тогда все новые легковые автомобили и легкий коммерческий транспорт получили обязательный интеллектуальный ограничитель скорости. Также датчики усталости водителя, ассистент экстренного торможения и система удержания полосы движения. Туда же вошел интерфейс для подключения алкозамков, импульсных мигающих стоп-сигналов для предотвращения столкновения сзади и полноценный регистратор событий, который фиксирует параметры автомобиля непосредственно перед самим ДТП. Однако наступивший июль открывает следующий, друзья, этап – это внедрение этих технологий, которые теперь распространяются абсолютно на все без исключения вновь регистрируемые автомобили. Если раньше новые требования касались главным образом моделей на этапе сертификации,
то теперь они становятся обязательным стандартом именно для всех серийных машин. Нас с вами ждет внедрение усовершенствованного комплекса экстренного торможения, который научили максимально точно распознавать внезапно появляющихся пешеходов и велосипедистов. Но главное, это начинает работать продвинутый алгоритм контроля именно внимания водителя, который анализирует направление взгляда и положение вашей головы, чтобы своевременно предупредить человека об опасном отвлечении от дороги и повысить безопасность движения. Умная электроника теперь практически не полагается на какие-то там косвенные признаки, то есть если раньше, например, датчик усталости, в основном анализировал состояние водителя по небольшим каким-либо движениям именно рулевого колеса или частоте пересечения дорожной разметки, то новые цифровые комплексы работают совершенно по другому принципу. То есть система должна в режиме реального времени оценивать, сосредоточено ли ваше визуальное внимание, то есть водителя, на дорожной обстановке. Технически Брюссель не обязывает производителей использовать исключительно видеокамеры, однако действующие регламенты требуют контролировать направление вашего взгляда, положение головы и другие параметры, позволяющие определить, следит ли водитель за дорогой. Работа этой системы напрямую привязана к скорости движения транспортного средства. То есть, внимание, если вы едете по городу или автобану со скоростью 50 км в час и более, у вас есть всего лишь 3,5 секунды. Если взгляд остается вне дорожной обстановки дольше этого времени, система автоматически правильно подсказывает, подаст предупреждающий сигнал. Если же вы движетесь в плотном потоке или пробке со скоростью от 20 км до 50 км в час, соответственно, допустимый интервал увеличивается до 6 секунд. Контролируемая зона включает в себя область ветрового стекла и верхний сектор приборной панели. Поэтому за короткий взгляд на спидометр или, скажем так, показания бортового компьютера система предупреждений не срабатывает. Но, друзья, если водитель слишком долго смотрит в экран своего смартфона, например, ищет упавшую вещь в пространстве для ног или надолго отвлекается на происходящее за боковым окном, автомобиль автоматически активирует световое, звуковое или вибрационное предупреждение, напоминая тем самым о необходимости вернуть внимание к дороге. Юридически и технически важно четко разграничивать, друзья, эти электронные системы помощи водителю, чтобы не запутаться, скажем так, в дебрях европейских законов. Прежний базовый ассистент, который официально именуется системой распознавания сонливости и потери концентрации, работает по математическим алгоритмам телеметрии. Искусственный интеллект анализирует плавность вращения рулевого колеса, общее непрерывное время в пути и скорость вашей реакции, пытаясь определить момент, когда человек начинает терять концентрацию из-за монотонной езды. Новый же комплекс, о котором я говорю, действует принципиально совершенно иначе, друзья. Он в режиме реального времени анализирует направление вашего взгляда водителя и оценивает, насколько внимательно человек следит за дорожной обстановкой. Разумеется, у миллионов владельцев машин в Германии возникает закономерный, и вполне оправданный вопрос. Неужели тот самый инфракрасный датчик теперь постоянно записывает видео, фиксируя все происходящее в салоне? Друзья, спешу вас успокоить. Постоянной записи и хранения видеоматериалов на бортовом компьютере просто-напросто не предусмотрено. То есть европейские регламенты запрещают производителям сохранять подобные изображения или передавать их третьим лицам. Согласно действующим требованиям, необходимые параметры обрабатываются исключительно внутри самого электронного блока автомобиля и автоматически, правильно, удаляется сразу после формирования предупреждающего сигнала. Информация, используемая этой системой, не предназначена для передачи той же полиции, например, или дорожным ведомствам, или страховым компаниям. То есть, запомните, задача комплекса заключается исключительно в том, чтобы в режиме реального, еще раз повторяю, реального времени анализировать направление вашего взгляда и положение головы водителя, своевременно выявлять опасное отвлечение внимания и предупреждать человека до возникновения потенциально опасной ситуации на дороге.
Кстати, избавиться все-таки от навязчивого писка и постоянных предупреждений системы можно, однако, друзья, Брюссель здесь существенно ограничил свободу действий водителя. Автопроизводителям юридически разрешено встраивать в программное обеспечение функцию ручного отключения этого электронного ассистента. Но особенность, друзья, заключается в том, что согласно регламенту Европейского Союза система должна автоматически активироваться каждый раз после включения и последующего запуска двигателя автомобиля. То есть, в результате владельцам машин, которых раздражают частые предупреждения, придется правильно снова заходить в настройки и отключать функцию перед каждой новой поездкой. Запомнили? Удобство этого процесса напрямую зависит от инженерных решений конкретного производителя. Например, в некоторых современных китайских и европейских моделях для этого предусмотрены отдельно, скажем так, физическая кнопка, та старая кнопка физическая на панели или удобный ярлык быстрого доступа на вашем сенсорном экране мультимедийной системы. В других автомобилях нужный пункт находится в более глубоких еще разделах цифрового меню бортового компьютера, поэтому на его поиск отключения может потребоваться совершенно правильно, намного больше времени. Но все-таки есть и хорошая новость для владельцев автомобилей на вторичном рынке. Для всех машин, которые уже зарегистрированы и эксплуатируются на дорогах Германии, никаких изменений не предусмотрено. То есть закон не требует обязательной технической модернизации или установки дополнительных датчиков за счет вас, то есть владельцев. Новые требования распространяются, внимание, исключительно на легковые и легкокоммерческие автомобили, которые впервые проходят официальную регистрацию после вступления соответствующих европейских норм в силу. И, друзья, подошло время разобрать важную дорожную тему, где обычно экономия и невнимательность на заправке может обернуться серьезными расходами для водителей в Германии. Когда на вашей приборной панели разгорается лампочка минимального остатка топлива, многие автовладельцы, в том числе из числа диаспоры, совершают распространенную ошибку, пытаясь угадать, сколько еще километров удастся проехать на оставшемся запасе. Проводить подобные эксперименты на скоростных трассах крайне все-таки нежелательно. Во-первых, существует риск дорогостоящего ремонта отдельных узлов автомобиля. В современных дизельных двигателях, вы знаете, при критической нехватке топлива может выйти из строя топливный насос высокого давления, поскольку проходящее топливо одновременно выполняет функцию и смазки. Да, друзья, у бензиновых автомобилей бензонасос также может перегреваться, если начинает работать практически без топлива, захватывая, воздух и осадок с дна бака. Во-вторых, вынужденная остановка на скоростной трассе из-за полностью опустевшего бака способна привести к дополнительным расходам. Юристы крупнейшего немецкого автоклуба ADAC особо подчеркивают, что сам по себе пустой бак в Германии формально не считается каким-либо отдельным нарушением. Однако, друзья, в немецких правилах дорожного движения, а именно в параграфе 23, прямо указано, что водитель обязан перед началом поездки убедиться в исправности транспортного средства и, соответственно, наличии достаточного запаса топлива. Отдельного штрафа именно за пустой бак не предусмотрено, прямо. Однако, если из-за этого автомобиль остановился на автобане и создаст препятствие движению других, сотрудники полиции могут применить нормы законодательства, предусматривающие ответственность за создание опасной дорожной ситуации. За сам факт вынужденной остановки на скоростной магистрали или автобане водителю могут выписать штраф, во-первых, в размере 35 евро. Однако, если ваше транспортное средство остается неподвижным на полосе дольше 3 минут, немецкое законодательство может квалифицировать такую ситуацию как парковку в запрещенном месте, представляете? А сумма штрафа увеличивается в 2 раза, то есть до 70 евро. Объяснения даже не всегда помогают. Единственным законным исключением, освобождающим от ответственности, считается внезапная техническая неисправность вашего автомобиля. Но полностью закончившееся топливо к таким случаям, как правило, не относится. Если же из-за остановки автомобиля с пустым баком на трассе произойдет дорожно-транспортное происшествие ДТП,
последствия могут оказаться намного серьезнее. При рассмотрении обстоятельств компетентные органы и страховые компании будут уже оценивать, а соблюдали ли вы, то есть водитель, свои обязанности по безопасности эксплуатации автомобиля. И в зависимости от конкретной ситуации это может повлиять как на размер возможной ответственности, так и на порядок страховых выплат от страховой компании. Поэтому ошибочно с вашей стороны, друзья, считать нехватку топлива обычной случайностью. Если вы понимаете, что запас топлива практически уже исчерпан, лучше заранее покинуть автобан. Безопасно остановиться где правильно в разрешенном месте и при необходимости обратиться за технической помощью. На этой аналитической ноте наш подробный обзор полностью завершен. Завтра я снова буду ждать вас здесь же, друзья, со свежей порцией самых честных, глубоких и полезных новостей о законах, налогах и ваших деньгах в Европе. Если вам понравился сегодняшний разбор про новые лимиты защиты карт P-Konto, новые европейские системы контроля внимания водителей и штрафы за пустой бак, обязательно подписывайтесь, поставьте лайк и спасибо за просмотр до самого конца.